Потом выставляют нас, Валентина Дмитриевна, в отделе по неолимпийским видам спорта игровым. Она сказала, я назначу комиссию, приезжает, я приеду с юристами, с ребятами, с командами, с тренерами и будем отстаивать право получить национальную, национальную федерацию. И будем готовить Michael我覺得, сколько можно проигрывать? Пора уже на Украине, мы не настоящая страна, и мы должны бороться за это. Наши мотоболисты в России, три хохла, два белоруса и три россиянина. Наши наши ребята, воспитанники должны защищать Украину. И мы должны создать им это условие. А, это, я считаю, мы можем это сделать своими силами, любителями мотобола и тому подобное. Надо сейчас обращаться. Я сейчас обращаюсь. Вот я сегодня маленький подарки привез. Я привез сегодня от фирмы Дельта СКЛ. Дельта СКЛ. Это в лице кожина Николая Яковича. Он тоже любит мотоспорт. У него коммерческая фирма, она занимается ремонтом и продажей. Навіть запчасті, як автомобіля, якраз, так і всім автомобілям, які у нас на, нашій, на нашому ринку. Потім я обратився і к до, Діректором по реалізації производства Грек Іван Ігорович той допомагає спортклубу э, СТК Дормашина підприємству, де я за що э, Кредмаша заробляє гроші, допомагає федерації. Зараз будемо ручати. Я лічно дочу суддям. суддям. Це э, шикарніші машинки по закатуванню э, консервації. Машинка полуавтомат, вона котирується в Європі, вона котирується в Росії. І Я в експертному сповненні привіз три, тому що забувають про судді. Судді медалі всі всім, а судді як в стороні. І хотілося б їх за це поблагодарити. Вони сильно відсудили кубок, вони сильно відсудили приз пам'яті Кир'ячен. Ви бачили, приз ми зробили федерація. тарелка серебряная. Внутри серебряной тарелки портрет имени этого мотоболиста. И это очень приятно. Кроме этого, федерация, я лично и президент федерации, федерации собирается, мы собираемся сделать удостоверение почетного мотоболиста или работника мотобола. Это не обязательно мотоболист, это судья, это будет, может быть, корреспондент, это может быть э, спонсор. Мы сделаем удостоверение и будем вручать. Потому что все соревнования эти платные, и мы будем вручать чтобы эти спортсмены могли идти спокойно, бесплатно. Это единственное, мы сделаем почетное, что мы можем сделать. Конечно, если сделают для этого, еще и государство какой-то шаг поможет. Там финансовые или, допустим, если сравнить балерины и мотоболиста, балерина 15 лет под крышей потанцует, она идет заслуженный на пенсию раньше времени. А мотоболисты делают шоу. Мотоболисты делают шоу. Ноги, руки ломают. Сначала и никаких год нет. Я считаю, и этот вопрос надо будет Потому что все-таки приятно смотреть, люди а нужно сделать для них какой-то шаг. Все-таки люди теряют здоровье. Это не физические И этом, что игра, еще же люди, дети, если начинают юноши заниматься мотоболом, ведь э, аналог мотоцикла и машины, то есть они в принципе принцип один и тот же. Они учатся, отсюда выходят профессионалы, как для армии, как народное хозяйство. Ну и, конечно же, воспитывают, и мои, вот мои воспитанники не бака, ни чувствуют. Взять они, один, значит, один же один из них, вот это Геннадий Миц у меня служил и играл. Это наш болтавский воспитанник, он был юношей в Полтаве у меня, он уже получил, э, так сказать, закалку настоящего мотоболиста и уехал играть в Россию, где сейчас остался, потому что там сделали условия. Вот. Мой парень в Пуме, в Германии, Левон Владик, и все ребята они все подкрывали мастерские по ремонту. Многие, это, ну и это по ремонту короче, и они не были, выживают, из всех и Но не ходят, не бомжуют. Они занимаются своим делом. И их мотобол приучил к работе. Это самое главное, это труд. И я думаю, тут сейчас есть у нас, так сказать, не буду я фамилию называть. Статью читаю. Чудо писаки, которые по заказу пишут нехорошие эти самые. Не, ну это равносильно, что если меня кто-то обозвет козло и не, и не узнал, а самом-то деле ты козел. Так вот я считаю, ваш корреспондент это сделал на федерацию, в том числе оскорбил меня. И я, я, я считаю, что этот человек должен через газету извиниться. Я его просил сюда пройти и извиниться перед любителями мотобола. Так нельзя, не узнал о том, что мотобольная федерация существует, что она имеет статус, что она имеет право проводить. Единственное, чем она не может, это представлять на международной арене сборную поднимать лавку в Украины. Но мы добьемся этого статуса и переплютим наших конкуренты. А эти мотобольные федерации могут быть из стонов всей Украины. Но вот за статусы мы должны бороться. И поэтому ваш корреспондент, господин Новосаджанский, он неправый, некрасиво он поступил. Я считаю, я обращаюсь, если мне нужно будет показать, я бы не на секретарем, главного господина Он замкнул главного он не был вообще такой человек. Вот сейчас, я думаю, мы делаем новое государство, и такие корреспонденты, заявочники не должны быть. Позно быть, должно быть честно. Тем более мы спортсмены, мы в политику не играем. И хоть и играют кто-то в политику. Красная фуражка у него, белая фуражка, голубая. Они тут все друг друга говорят, А кто-то в одной партии, кто-то в другой. Я все забыл,